Медицинские работники всей страны первыми приняли на себя удар пандемии. Несмотря на то, что самое сложное уже позади, работать приходится в непростых условиях до сих пор. Оглядываясь назад, признаются, что при всех своих знаниях и профессионализме многие эмоционально не были к этому готовы. У нас уже, правда, были тогда методические рекомендации по схеме лечения пациентов, да, уже были несколько уже методических рекомендаций по ведению пациентов, приказы Минздрава Республики России, да. В то же время вот сами медики психологически нам тяжело было это воспринять, что у нас все-таки это происходит. Для руководителей, которые непосредственно работают ежедневно в таком режиме, было вообще страшно, потому что у нас же тоже сотрудники, да, с которыми мы вынуждены были отправлять их. Честно сказать, мы их как в бой отправляли. Я думала, это чьи-то мама, чьи-то родители, да, бабушки. Спасая других, работали на износ, неделями не видели свои семьи. Медработники, не покладая рук круглые сутки, не щадя свое здоровье и порою жизнь, боролись за спасение горожан. Каждая бригада, которая впервые шла, вот сотрудник, который впервые шел работать в бригаду, или работать в стационаре, или работать на КТ, мы их принимали, у них принимали зачеты, как правильно раздеваться. И вот этот механизм раздевания у них должен был выработаться до автоматизма, для того, чтобы они... Вот представьте себе, вот в этом СИЗе люди могут находиться иногда до 7-8 часов. Они же устают. Они, когда приходят раздеваться в шлюз, они могут сказать, ой, я лучше так сниму и так далее. Если они этого не будут придерживаться, они заболеют. Поэтому вот для бригад наших, которые вот на вызова ездят, да, мы прямо установили время конкретно. 8 часов, если ты выехал, ты должен 12 часов подойти, раздеться, помыться, покушать, и только после этого заново одеваешься и едешь тоже на вызова. Ведь сестры решили сперва же там говорится, забрали, да, ну, типа мы по 6 часов будем. Я говорю, никаких 6 часов. У меня здесь война с ними шла, психологическая, чтобы они не ходили там 6 часов. 4 часа все, предел. Они должны оттуда, с отделения выходить. 4 часа это полное обезвоживание. Они не могут ни водички попить, никуда не сходить. Вот они, прежде чем зайти в отделение, они меньше воды пьют, да? Там 4 часа они вообще не пьют. Когда выходят, они упиваются. Там тоже вот такие вот моменты, ну, сохранить вот диету и так далее. Вот таких вот моментов очень было очень много, чтобы они себя сохранили. Вот самая высокая заболеваемость была в июне-июле месяце. Мы там чуть не задохнулись. Это был вообще страшный период. Я не хочу этого переживать вообще никак. Этот самый страшный период, потому что, во-первых, жара, сотрудники все вот в этом, все заходят, вот когда их видишь, да, все так, если честно сказать, мне вообще жалко становилось, я не могла вот это, на это спокойно смотреть, у меня сразу, когда я их видела в СИЗах, они бедные в машину заходили, у меня слезы на глазах, я вообще не могла с ними разговаривать. Но все равно приходилось с ними их убеждать, что они должны это делать, что им это обязательно надо. Кто кроме них это будет делать, но это все-таки сила убеждения. Медицинскую помощь во время пандемии продолжают оказывать в полном объеме до сих пор. Не было отказано ни одному нуждающемуся в госпитализации. Больницы оснащены всем необходимым и готовы к худшему сценарию, который, к счастью, не реализовался. Во всем мире сейчас идет уже, все говорят, вторая волна. Мы держим пальчики вот так вот и говорим, не приходи к нам вторая волна. Не ходи к нам вторая волна. Впервые в истории нашей республики столько медиков разных специальностей одновременно брошены на борьбу с вирусом и его последствиями. Сейчас о борьбе с COVID-19 часто говорят, используя военные термины. К сожалению, такие сравнения уместны, ведь эпидемия – это настоящая борьба без травм, а врачи в ней – герои нашего времени. Полина Долинская, Георгий Григорьев, Якутск.